Там я вчера чуть-чуть послушал Павла Себастьяновича, редко слушал, он вывалился. типа новое назначение Алферова, думаешь, он же скажет про Алферова. Ну и Павел, а он всегда так говорит, между капелью культурно вуалируя свои мысли. Но я понял, что он против переименования улиц и сноса памятников. Павлу отвечу. У нас, ну и он подводит это к тому, что мы с Россией всегда жили во вась, вась и строили эту империю. А часть где-то он прав. Но как это происходило? Это происходило, они сюда приходили на нашу территорию, сносили башку тому, кто против и хотел, чтобы была отдельная Украина, выбирали своего наказного гетьмана, наказной это наказом, приказом. И если он им не нравился, они отправляли его в Сибирь, они всегда искали своего Медведчука. И когда находили семью, например, условных кочубеев, которые были верно подданные, готовы были ноги и руки целовать царю. Они реально их озалачивали, и эти люди, эти янычары, делали карьеру в Российской империи. И те же самые кочубеи доросли до уровня, ну, они руководили государством. То есть один из кочубеев был первое лицо Российской империи, который эту арку построил в Полтавской области во имя царя, сына и святого духа. Так это работало. Но перед этим всегда был геноцид. После неусловной Полтавской битвы, что делал Петр Первый? Он тут всех вырезал, кто мог не так усом шевелить. Как это происходило? Всегда искали Медведчука. А вот Медведчук уже реально были первыми лицами. Это и Разумовский, и другие. Кто спал с Екатериной, кто был канцеляристом, кто еще кем. Кто был первым министром образования, кто был первым э э ректором университета. Это был Западной Украины со Львова человек. И попы были первые из Западной Украины. Но перед этим были репрессии. Это важно. По поводу переименования улиц. Я родился в городе Днепродзержинск. Какого перца я должен ну, писать, что я родился в городе Днепродзержинск? Никакое отношение Дзержинск имеет к моему городу. Но ну, разве что в виде репрессии. В моем городе была площадь имени Адольфа Гитлера. Центральная улица Николаева, когда он был захвачен, оккупирован, она была тоже имени Адольфа Гитлера. Стояли там бюсты. У нас была масса улиц Кассиора. Сейчас улица область Днепропетровская названа в честь наркома наркома Петровского, который подписал около 5,5 миллионов расстрельных приказов, в том числе и по украинцам. Любимчик Сталина, которого Сталин и не тронул, потому что он был сильно кровожадный. Ну, был похож на дело. Я, я его знал внучку. Она работала в областном Авире, полковник Петровская. Поэтому по поводу, если мы на Европу опираемся, европейский выбор, ну, никто не упрекнет, что Чехия одни из самых цивилизованных людей на белом свете, ну, мегакультурная нация. У них стоял на горе возле Праги памятник, где во главе стоит Сталин, этот памятник был как девятиэтажный дом. И за ним идет все политбюро ЦК КПСС. Чехи этот памятник снесли, все снесли, все. Самые культурные чехи, пацифисты. Оставили один танк, вот этот Иосиф Сталин, из два, по-моему, или как он там. И покрасили его в цвета ГБТ сообщества в розовый. Это Паву. Он же культурный человек, бородка, он на профессора похож. Очень культурный человек. И мне по некоторым темам помогал, подсвечивал их. Надо все переименовывать. Не надо, не должна быть... Почему вот эти реабилитологи наводят на наши города? Потому что они купаются в этих памятниках, там, там Горькову, там Чикагову. Вот весь Днепр, Днепр, Днепр был в этих памятниках вот этим всем палачам и ихним подпевателям. Максим Горький, например, он не такой сильно был писатель, сколько со своей любовницей, которая перед этим раскроила Саву Морозова и пристрелили его. Она была его любовница. Они с ней вдвоем руководили в Берлине сообществом, которое, например, большевики заходили в какой-то дом, разграбили все имущество тех же самых Кочубеев, например, вынесли, и вывезли все картины дома Кочубеев в Полтавской области. И эти все картины продавались за рубежом и на эти деньги советское правительство первое время жили. Они граб награбленное продавали. Вот это чем занимался Максим Горки. Не сколько описал эти свои труды. Поэтому они, то же самое, например, центральная улица Варшавы, где-то от старого места, она идет туда вдоль реки. Там, где сейчас сидит президент Польша. Там же в этом дворе стоял памятник Пашкевичу. Пашкевичу. Это тот, который вырезал Польшу. Он просто вырезал на корню, паутовчанин Они этот памятник отвезли, отдали его в Беларусь, куда-то там он стоит. А на месте его поставили памятник Понятовскому, который вел тяжелый бой под Дрестеном и вывел с окружения Наполеона. И погиб в бою с русскими. И его изображают в виде императора. У заказывали за самые огромные деньги самого дорогого скульптора. Так это работает. У нас есть кому ставить памятники. А вот это все старое наследие, оно должно сноситься раз и навсегда. То же самое <клёх>, э, в центре Варшавы поставили, так как они называли Польшу уже Привисловской губернией, и раз, запрещали как и нам, так и полякам говорить на польском. Мы, кстати, притеснения украинского языка пошли жесткие после постоянных бунтов поляков. Только у поляков происходил бунт, сразу уже у нас появлялся имский указ. То есть мы страдали параллельно. То есть бунтовал Пугачев, распустили Сич. Бунтовали поляки, глушили нас по украинскому языку. То есть так и поляков. При Александре Третьем они даже на улице не имели права говорить по-польски. И стали при Висловской губернии. И построили там шикарный, они не поскупили денег, самый красивый храм имени Александра Невского. Что сделали поляки? Они его разобрали до кирпича. Все. И поставили свои храмы. Так это работает. Если вы хотите оперировать среди людей, которые будут единым обществом жить, монолитным, и думать о своей территории, о своем государстве, то эти все стандарты советской власти надо убирать. Все. Они же, прежде чем поставить сюда Горького, они здесь вырезали миллионы населения. Если человек похож на профессора, то он должен думать как профессор, а не как плепс. Кстати, вот война была 1775 года, она длилась год с июня по октябрь 1976 между США и Канадой. Вот эти 13 штатов, которые провозгласили независимость, насыпали Британии. Они же потом вторглись на территорию Северной Британии тогда, сейчас это Канада. И начали войну за освобождение Канады от ИГА короны. И канадцы им насыпали, но через границу визуальную США они не перешли. И американцы через год объявили, что они победили в этой войне, а канадцы объявили, что они победили. И в каждой стране было празднование. И историки... Этих стран пишут по-своему ну, взгляд. Узнал, что некоторые же называют нам по-блатному жаргону белорусов бульбашами, а оказывается, до распространения картошки в этом регионе их называли ботвинники, потому что они выращивали ботву. Хочется сказать, что самая кровожадная бригада, которая убивает украинцев с особой жестокостью, это 155-я морской пехоты, это зеленый клин. Там, где на 70% от низких украинцев, это 155 я бригада. И Буча это на руках этой 155-й бригады. Как это работает? Вы в третьем поколении там янычар, и вы уже вырезаете своих предков.